На ТГК подпишешься, в крутых запишешься. Следующая остановка улица Гусарова. Конечная. Остановка улица Гусарова. Конечная. Следующая остановка улица Солдатова. Остановка улица Солдатова. Следующая остановка улица Мурская.
Следующая. Остановка магазин «Нефтехимик». Так. Ой, папа. Солдаты фашиста понятно. Ой, я вижу, что солдат фашиста. Остановка магазин «Нефтехимик». Так, мне сказали, но солдат на 26 и все. Нет. Нет. Ну, сейчас будем искать. Следующая. Остановка микрорайон Краснова. Предприятие «Пермгород Электротранс» приглашает на обучение и работу водителей электробуса. Зарплата от 80 тысяч рублей. Бесплатное обучение, социальные гарантии. Иногородних сотрудникам предоставляется жилье. Звоните по телефону 281 96 30. Остановка микрорайон Краснова. Следующая. Остановка улица Моторостроителей. Остановка улица Моторостроителей. Следующая. Остановка троллейбусное депо. Предприятие «Пермгород Электротранс» проводит набор на обучение и работу водителей автобуса. Мы обучим вас бесплатно за 2 месяца и дадим хорошо оплачиваемую работу. Средняя зарплата 65 тысяч рублей. Безопасность и поддержку гарантируем. Звоните 281 96 30.
троллейбусное депо. Следующая остановка строительный факультет. Уважаемые пассажиры, контролеры работают без формы. Они могут быть уже среди вас. Оплатить проезд лучше прямо сейчас. Остановка строительный факультет. Следующая остановка улица Куйбышева. Уважаемые пассажиры, будьте, пожалуйста, внимательны. Следите за сохранностью личных вещей во время посадки и не забывайте их при выходе из общественного транспорта.
Остановка улица Самолетная. Уважаемые пассажиры, фраза «Я первый раз не оплатил проезд» и «Я еду всего одну остановку» для контролера не аргумент. Пожалуйста, оплачивайте проезд при входе в салон. Штраф за безбилетный проезд составляет 2500 рублей. Остановка улица Самолетная. Следующая остановка улица Стахановская. Остановка улица Стахановская. Следующая остановка улица Чайковского. Уважаемые пассажиры, будьте взаимовежливы. Уступайте места для сидений инвалидам, беременным женщинам, престарелым людям и пассажирам с маленькими детьми. Остановка улица Чайковского. Самое веселое после истории, после невзачета, еще черчение. Следующая остановка улица Советской Армии.
Предприятие Пермгорэлектотранс проводит набор на обучение и работу водителей автобуса. Мы обучим вас бесплатно за 2 месяца и дадим хорошо оплачиваемую работу. Средняя зарплата 65 тысяч рублей. Безопасность и поддержку гарантируем. Звоните 281 96 30. Остановка улица Советской Армии. Они изучат со своих параметров. Следующий. Остановка улица 9 мая. Остановка улица 9 мая. Следующая. Остановка Дворец культуры Гагарина. Остановка Дворец культуры Гагарина.
Остановка «Больничный городок». Предприятие Пермгор Электротранс приглашает на обучение и работу водителей электробуса. Зарплата от 80 тысяч рублей. Бесплатное обучение, социальные гарантии. Иногородних сотрудников предоставляется жилье. Звоните по телефону 281 96 30. Остановка «Больничный городок». Следующая. Остановка улица Адоевского. Уважаемые пассажиры, напоминаем вам, что безлимитный проездной дешевле штрафа за безбилетный проезд. Информация о доступных тарифах размещена в салоне, а также на сайте и в аккаунтах «Пермский транспорт». Остановка улица Адоевского. Следующая. Остановка улица Солдатова. Остановка улица Леонова. Следующая. Остановка «Спорткомплекс» имени Сухарева. Уважаемые пассажиры, ваша поездка должна быть зарегистрирована. Если карта не сработала, это не дает основания бесплатного проезда, его необходимо оплатить иным способом. В противном случае вы будете признаны безбилетными.
залива. Следующая остановка улица Давыдова. Остановка улица Давыдова. Следующая остановка улица милиционера Власова. Конечная. Остановка улица милиционера Власова. Конечная.